Так, а вот как я убирал скрип вот этой ручки. На той двери я уже сделал, не скрипит совсем, я показывал. Значит, смотрите, проклеить анти... Как он называется? Это антискрипом. Между защелками. Вот, только между защелками. Защелки оставляем, потому что они будут у нас не защелкнуться. И осталось у меня чуть вибра, так я, шумоизоляции, так я сделал эту. Сейчас скреплю, покажу.